Уровень блох. Короче, это было и пробно, и конечно, да? Это же еще не факт, что это.
не? Угу. Металл. За 50 рублей. Охуеть, вот эта цепь. И что точнее теперь здесь? Когда растянулась. Да, растянулась, ладно. Навье. А что это? Металл. Трофей. Воздевич. Возить. А шляпка там осталась? Не, шляпка тут самая будет. была это. Вот так вот будет. Эту шляпку тут перерезали.
это